А в какой момент маме нужно понять, что данный храп, да, там это не просто насморк, а нужно там срочно бежать к врачу, чтобы как-то это лечить? 1-2 недели, как правило, если уже прошло острое заболевание, а храп остается в покое или имеется в покое длительно, то лучше показаться. Нужно посмотреть нос, есть ли увеличение аденоидов, есть ли инородные тела в полости носа, что происходит. Потому что если у нас остаются увеличенные аденоиды, у нас будут постоянные затеки, затруднения носового дыхания, и пока не уберутся аденоиды, проблема будет, и ребенок будет ходить с открытым ртом, потому что будет нарушено носовое дыхание. Яна Александровна, здравствуйте. Здравствуйте. Яна Александровна, вот храп у малышей, да, храп или когда вот ребеночек сопит, это вообще вот, нормально у детей? Может быть такое или это уже что-то такое страшное, опасное? Это может быть симптом при насморке, при воспалении и должно проходить после лечения, после снятия насморка. Может быть признаком гипертрофии аденоидов и аденоидитов. А в какой момент маме нужно понять, что данный храп, да, там это не просто насморк, а нужно там срочно бежать к врачу, чтобы как-то это лечить? Если это храп длительный, он не проходит после острого воспаления, острого заболевания, острого насморка, сохраняется и в покое вне воспаления. Лучше стоит показаться, нужно посмотреть нос, есть ли увеличение аденоидов, есть ли инородные тела в полости носа, что происходит. А длительный это от скольки дней? То есть возможно же, да, такое, что, допустим, насморк уже прошел, там сколько-то дней, ребенок еще посопел. Или же такого не бывает, если прошел насморк, то и процесс храпа, и сопения тоже должен автоматически пройти? 1-2 недели, как правило, если уже прошло острое заболевание, а храп остается в покое или имеется в покое длительно, то лучше показаться. А вот сам храп, он может стать чем-то хроническим? Что вот, допустим, из такой вот небольшой истории, которая возникла от насморка, перерастет во что-то, что всю жизнь будет с ребеночком? Именно с ребенком. Для ребенка это не характерно. У взрослых и у детей это чуть разные причины могут быть. Но длительный храп у ребенка может сохраняться из-за аденоидов. И если есть увеличение аденоидов 2-3 степени, если это нарушает носовое дыхание, то это может приводить к другим последствиям, таким как может нарушаться прикус. И это, если вовремя не спохватились за эту проблему, то уже эту проблему нужно будет решать у стоматолога и выравнивать прикус. То есть настолько, да, то есть получается, да. Начинаем от носа и заканчиваем прикусом, если это все не лечить. А с точки зрения опасности, возможно так, что с храпом госпитализируют? Нет. А вот подскажите, а если, допустим, вот этот храп не вылечить, но при этом там пойти к стоматологу и начать исправлять уже сам прикус? Вы вернетесь опять к лору, потому что если у нас остаются увеличенные аденоиды, у нас будут постоянные затеки, затруднения носового дыхания, и пока не уберутся аденоиды, проблема будет, и ребенок будет ходить с открытым ртом, потому что будет нарушено носовое дыхание. То есть стоматолог не поможет в этой ситуации, пока мы не вылечим? Да, пока не решим проблему лор-органов. Спасибо вам огромное. До свидания. Пожалуйста. До свидания. До новых встреч.